Меркурий 60, что-то с скоростями не то. С маслом гарь. А там вон что. Вот так ездят. Хорошо ездил, говорит. Ничего не предвещало беды. Здесь тоже треснутый. Трещина. Меркурий разломила шестерню. На задней шестерне тоже. Зуба нету. Здесь корпус треснут. Был удар сильным винтом, видимо. Зеркало на колхозное. Уже из металла вырезали, сами сделали.